Витанечка, мои дорогие друзья, вы на ютуб канале Мирослав Солонар. и у нас сегодня середа, 30 квітня. С нами сегодня международный астролог Влад Рос. Владе, мы тебя щиро витаем. Как там говорят, главное – светло в душе, правда? Абсолютно точно. Главное, чтобы свет внутри находился. Но сегодня очень жесткая ведьминая ночь, черты разгоняться будут по всем. Потому что всегда считалось, что в ночь на 1 мая бег по всему миру. Не случайно, а, значит, э, праздник всех времен и народов, май труд мир, там, или мир труд май, выпадает именно на этот бесовской праздник, да, когда ведьмы везде на, метлах летают. Да. А скажи, будь ласка, какие черты на Россию завитают вот сегодня? Ну, я, я надеюсь, наши шейхи, наши, наши <laughs> не, не, наши наши дроны, да, <laughs> будут там летать, но мне кажется, они будут это усиленно с 8 -го по 9 число, вот ровно в те даты, которые объявила Лили Путин, что именно в эти даты должен быть мир. А, то есть, ну, перемирие на дня. Я думаю, усиленно по всем портам а, будут летать наши дроны, чтобы никакие самолеты типа Си не приземлились в Москве. А, поэтому мы будем отслеживать всю эту ситуацию. А когда они все ПВО поставят на Красную площадь, на Москву, будем стреливать все, что у них находится в закромах в других областях и сель, да, которые только у них там есть, то может ударим и по Уралу, кто его знает. Все може бути до речі, друзі. Напишіть, будь ласочка, як ви взагалі? Чи все добре? Як ваш настрій? Хочемо побачити ваші коментарі. Я вкотре нагадую, що у нас сьогодні середа, 30 квітня, 17.11 за київським часом. Давай з тобою подивимося, чому цього тижня трапився такий величезний блекаут на території Європи, Іспанія, Португалія, Андора писали, що були величезні проблеми з електроенергією. Аеропорти не працювали, потяги не їхали. Прям біда. что утрапалось? Ну, могу сказать больше, там люди застряли в лифтах, их вытягивали. Там, да. А потом просто, значит, да, трамвая, все, как бы, прямо вот так, как, как ехало, так вот перекрылись дороги, то есть светофоры не работали. Ну и самое главное, как мне сообщали из Испании, да, то есть просто разгребли все, дорогие друзья, ни туалетной бумаги, ни воды. Ничего нету, понимаете, все, все, что можно было вынести, вынесли апокалипсис. Ну, я то, что вижу по планетам, Сатурн в соединении с Нептуном, это диверсия. Бум, откровенно, диверсия. Специально был, наверное, оплачен тот чувак, который выдернул там из штепселя ядерной атомной станции какой-нибудь. Да? Почему именно по, ядер... по ядерке все это происходило. Да? И, значит, какие-то... Значит, компьютерные ситуации не сработают, и самопроизвольно все атомные станции открылись моментально и мгновенно. Поэтому это как бы это цифровая диверсия из Москвы. По-другому же не может происходить. Педро Санчес просто недавно был в Киеве, Педро Санчес дал оружие в Украине, ну, деньги в том числе. И самое главное, что в коалиции стран решучих, да, которые должны прийти на территорию Украины, должны находиться наряду с французами, англичанами, немцами, и еще и испанцы, понимаете. Поэтому не случайно был выбран именно регион Испании и Португалии, да, которые больше всего пострадали. Что вот надо находиться на российской, быть другом России прежде всего, а не, mm -hmm. значит, Украины. А Педро Санчес захотел быть другом России... Украины и тут за это. Ну и на дарем, но знаешь, в средней как раз была заява Медведева про то, что нужно денацификовать всю Европу, але Мовляв типа Рашка не намаг... ну не хочет нападать на Европу. Ну такая, знаешь, не и Рашко а, Точно нападет. Я вам хочу сказать больше. Они готовятся этим летом производить в Беларуси учения, чтобы напасть на Литву, просувалский коридор, напасть. Сейчас еще база строится Финляндия, Эстонии. Они собираются оккупировать этой осенью, дорогие друзья. Балтийские страны, Финляндию. И прорубиться. Куда? Сразу. И идут даже сейчас такие переговоры. Польша не вмешивайся, ты, вот, мы тебя пока трогать не будем. Только дай нам базу, что у вас самая крутая армия после Украины в Европе. Mm -hmm. Нет, не дергайтесь, не вступайте там, не защищайте балтийские страны. А так мы все это уже решим. Август, сентябрь, бархатный сезон как раз многие имеющие расисты квартиры в Юрмале должны вернуть их как бы себе. Поэтому это захват будут Юрмалы и Риги, дорогие друзья. А скажи, пожалуйста, ты, видишь, бачишь, что может быть повторные блокауты на территории Европы? Бо есть такие думки, что не это, на жаль, первый этап лишь. Как больше блокауты могут быть и в Канаде, и в Америке, а, и особенно в странах, которые нам больше все помогают, это скандинавские страны, Швеция, Дания, да, это все как бы предполагается. Но раньше вот эта гибридная война должна была начаться, она предполагала, что вот первые вот такие гибридные ситуации, блокауты начнутся со стран Прибалтики, да, Балтийских стран. Uh -huh. Но решили проэкспериментировать. Педро Санчес в последнее время себя плохо вел. Общался с Зеленским. Ну вот видите, какая вот ситуация. Не, я ja, ja четко вижу, что это, это диверсия, однозначная диверсия, жесткая. А испанцы просто, они знают, кто их отключил, короче, кто это все сделал, просто не хотят ругаться. Не хочет про понимают. это кричать. Ja, жесткий нейтралитет. Есть такие три страны, три, три страны большие в Европе. Это Италия, Испания и Греция, которые соблюдают к России нейтралитет, хотят быть замаранными. И поймать, что uh, тронешь, извиняюсь, дорогие друзья, мы забыли французский трон, завоняешься. <laughs> uh, я вижу, речі, що испанский ЗМІ зараз расследуют блекаут як как возможный компьютерный саботаж, типа, как саме хакерскую атаку на ихние uh, тест, ну все, что обеспечивают uh, светло. Либо человек, который был куплен и имел доступ ко всем этим хакерским ситуациям в Испании, ну имеется доступ к компьютерным. Ну, я розумію. Просто вырубил рубильник и все. Просто заплатили чуваку деньги. А, ну, если разузнают, кто он такой, ой, это пожизненное заключение, потому что Испания потеряла миллиарды, миллиарды евро буквально за сутки. Ну, мы бачили все эти фото и видео. И это, еще раз знаешь, мы пересвечивались в том, что Европа разе не готова до подобных сценариев. Никогда абсолютно. Хоть завтра расисты могут взять и Берлин. Они спокойно могут взять Париж и другие кроме Украины. Дорогие друзья, единственная страна, которая им не подвластна. Ну и поляков сейчас очень такая созрела сильно. Но она не опробована в Бангарии. У них тоже проблемы с, с дронами. Сам все равно сейчас нету более мощной армии, чем украинская, которая может защититься от Российской Федерации. Поэтому даже, даже поляки могут не выстоять. Потому что настолько продвинулись дроны, да, вот эта, вот эта война, то без, без дронов делать уже нечего. Я могу сказать, больше артиллерия уже устарела за этот год. Уже артиллерийские снаряды не нужны. Нужны. Чем больше дронов, тем больше и, и больше мы делаем защиту дронов, и все, и, их, и никто не сможет нас взять. Ну а в Москве, конечно, понимать, что надо это все заканчивать, но они не могут кончить войну. Им все равно нужен какой-то техник, чтобы воевать. Враг mm друг. -hmm. Ой, это, конечно, балтийские страны, прежде всего. Потом у них Грузия, Армения, сильная часть Казахстана. Ну, и там же не стратегии, там тактики. Они вот будут выбирать следующую цель. А может, это вести север Казахстана, северной области. Будет плохо себя вести Такаев, и все они туда нападут. Ну, это же ну, это полные извращенцы, дорогие друзья. Тут мы ну, а с будет переворот все равно. Год змеи, я вам обещаю. Нікого в кінці року ми не увійдемо. Я можу такий супер сказочний прогноз, хто скаже, да? да. вот. ти сьогодні згадав про військові навчання на території Білорусі, і була вчора заява президента Зеленського, що також росіяни можуть піти з Білорусі знову на Україну, а, зокрема на Київ. А, чи бачиш подібний сценарій, чи все-таки дійсно вони будуть, якщо й будуть, то в інший бік пробувати. Нет. Для Украины есть... я загроза с Беларуси. Неподвижное дерево со мной ветвей. Но это говорит о том, что преодолевать болото и деревья и все остальное, чем оно неподвижное, нереально. Ладно, сделаю вам инсайд, дорогие друзья, готовится нападение на балтийские страны. Ладно. <laughs> Понимаете, но даже Зеленский проговорился, он говорит, что там какие-то будут учения в Беларуси, непонятно, куда они будут Зеленский сказал только по той причине, что он понимает, что это нападение будет не на нашу страну, не на территорию Беларуси, а отрез а всех балтийских стран, коридор и, и полное окружение. Это очень сладостно отрезать балтийские страны, полностью окружить их со всех, всех сторон. Ну, еще одно время на Финляндию, еще и с моря. Короче, ну вот такое готовится Балта-финарии. Ну, а Трамп умывает руки? Он не будет защищать эти страны? Он не будет. Нет, нет, все, умерло, Никакого НАТО нет. Нам нет смысла купать. Де юре НАТО есть. Де факто оно перестало существовать. Де факто перестал существовать значит, АОКУС. Де факто некому защищать майораны в Европе, такие как Балтийские, да. И финны могут не выдержать. У них все равно, хоть они финны, это очень мощные воины ну их маленькая и с дронами они не дружат это очень как бы нужно чтобы буквально как только значит война в Украине отправлять всех наших воинов защищать Балтийские страны и Финляндию я думаю такая вот ситуация есть. но если будет хорошо привольно отправиться туда 10 тысяч евро в месяц согласно ну на самом да Зараз НАТО себя демонстрирует показывает как як будто какой-то папуровый тигр ну, честно. Ну, они вообще вот все народы населения тоже Германия говорит, а что даже опрос был населения, если на вас завтра нападут, а мы, это мы смоемся в Испанию или во Франции. А потом. Никто не защищать свою. Давай ми подивимося, чому як пише Політіко, європейські лідери відмовилися приїхати до Києва на 9 травня. Там же ж Зеленський запрошував їх на 9 травня, сюди в Київ для того, аби продемонструвати солідарність з українським народом на противагу Путіну і його параду, який буде в цей час відбуватися в Москві. Чому раптом вони відмовилися? Вони що бояться, що можуть Росіяни бити по Києву, чи що як тобі видається? Ну, Медведев сказал, что он ударит Орешника. Кудрин. Правда, не сказал, куда вообще. Ну, и Украина не идет, Зеленский не идет на это трехдневное перемирие. Значит, все, дана команда значит, евро... европейским лидерам, что лучше не приезжать. Потому что, дорогие друзья, мы готовимся сейчас к очень большой дроновой атаке на Москву, на другие регионы. И если они перекроют Москву, мы ударим по всем их заводам там, в других местах. У нас длинные нефтуны, в Понимаете, недавно длинный Нептун куда-то ударил, помните там? Белиново-российская пролетела. Да, она в Краснодарском крае, mm -hmm. да. Это было пробовать... Вот это все может полететь 9 мая. Я так. считаю, что Зеленскому луду нужно быть со остальными яйцами. Просто со свинцовыми надо быть яйцами. И плевать, даже если будет Седьень Красной площади, бить по всем им там тварям, уничтожить все, что там находится. Это действительно военная цель. Там парад будет происходить. С Киев надо уничтожить все, что там Что движется и что стремится. Вот. Я давно об этом говорю. Но, говоря, Зеленский до сих пор 50 на 50 боится, что может на него разгневаться Дональд Трамп. И сделка может не состояться. Ну, это понятно, что лучше, значит не наносить удар по Красной площади, но иногда нападать не так, как позволяет тебе совесть. Вернее, совесть должна мучиться за тех людей, которые умирают в Киеве, в Сумах, в Одессе, в Днепропетровске, в Днепре, в других городах. Да? То есть в Харькове вот, нужно мщение, а мстить нужно только по Москве. Потому что мы сражаемся с московским иго, это как Золота, Ордынская mm -hmm. иго, только один город является этой страной. Важным фактором это как, значит, когда это королева в каком-то улином, она одна, там вокруг нее все. Вот, вот, этот осиный улей, который находится в Москве, его нужно эту королеву. Это там, страна одного города. Понимаете, один город Москва, и такая большая страна в мире. А вообще все, все вообще это один город. То есть это страна-город то есть Москва. То есть просто ее нужно уничтожить рано или поздно. По крайней мере, сделать так, чтобы жизнь в Москве стала быть невыносимой. Ну, там еще Москва-Сити есть. Тоже важные цели, откуда они запускали дроны. Да, до речи, там их не дроноводы працюют. Да. Вот как по мне, надо всех уничтожить. Практически всех. Да. Стереть. А вообще лучшее дело стереть с лица Москвы. Слінця землі просто щоб її не було. Давай розглянемо те, що от останнім часом, останні кілька днів, росіяни всіма силами е, намагаються затягнути Україну в прямі переговори з ними з Москвою. Вони про це постійно говорять. Вчора була заява е, Нібензі в ООН, який сказав, що лише прямі переговори з Україною вирішить цей. Цю війну. Потім Лавров про це говорив, Путін про це натякає. З чим пов'язана ця активізація? І зрештою, чи будуть ці прямі переговори з Кремлем, і що буде, якщо ми на них погодимося? Німа смугу з ними о вести а Они просто із одних переговорах з американцями, де поставлен дедлайн, хочуть привести і затягувати при ужасів, але продовжувати війну. Вони хочуть продовжувати війну время, все час, пока йдеться війна. Но э, я знаю точно, что Зеленский не пойдет ни на какие переговоры, потому что нет смысла делать и продолжать вот этот, все эти переговоры. Ну вы же понимаете их условия, Ну, это абсолютно дебильные, да? да, отдайте нам Херсона, отдайте нам Запорожье, отдайте нам все, мы отдайте нам Одессу, Одессу отдайте, это русский город вообще, ну, это ну, это, из, это извращение, понимаете Там, дорогие, ну пол деды-идиоты аналогового формата. Вот там есть, это, в Америке цифровой дед, Дональд Трамп, который деньги на, это, на своих валютах цифровые. А эти, эти вообще аналоги деды. Отдайте а нам Одессу, это русский город. Слушайте, ну, возьмите, придите, захватите Одессу, да, ну, сделайте. Это что, что ж, вы до сих пор даже до Николаева не дошли. А что вы были в Херсоне, мы вас выберем в конечном итоге. Ну, это всякое бывает, но могу сказать только одно, это, это конец этой эпохи, связанной с кооперативом озера, год пожирая всех своих значит, ужасных лидеров, таких как Сталин, да, Николай II тоже год змеи поплатился своим существованием. В общем, мы выходим на трек, значит, получается, когда все заканчивается все, эта власть уходит в небытие. Ну и сам, так как они недавно посадили этого генерала э, в тюрьму, там лет на 10, да, тот, который э, говорил, что это Ивар, а, что вокруг него спартанцы, он сам спартак, вот, боятся, что сейчас будет поход на Москву. Но я вам хочу сказать, поход нового Пригожина, то есть это уже будет не Пригожин, а другой чувак, который пойдет им августом-сентябрю на Москву, и свергнет эту власть. Всем, все уже задолбали, Все этой твоей сволочной армии. Поэтому это отменит нападение на балтийские страны. У меня много клиентов, дорогие друзья, и балтийских стран. И там все переживают, мне соляры заказывают в балтийских стран. И в Риге есть, и в Юрмале, и в Вильнюсе, в Эстонии, да, то есть и в Германии тоже беспокоится. Поэтому, дорогие друзья, плюс 38, 63, 524, 24, 4, по вайберу, по ватсапу, можете мне заказывать на тайм-карты, годовые соляры, гороскоп переезда, в какой стране вам лучше жить, профессиональное предназначение для ваших детей, всегда вашим услугам. Тем более все прогнозы забываются. Я говорил, что Папа Римский умрет на базе. Поэтому, дорогие друзья, Влад Рос отвечает за свои прогнозы. Дивися, там поведомляли, нібито из мирного плана Трампа зник, зник пункт про выборы в Украине. Це дійсно правда, і що насправді Трамп домовився із Зеленським, бо раніше ж яка була риторика в Трампа і всі його команди? Що вони намагалися викинути Зеленського всіма силами випарти? Пам'ятаєш, як вони мочили його? Що Трамп в має стане нашим? Віті ми прогнозуємо з бога, що Трамп в має нашим. От завтра буде має, Вот. і такої символ біловолосий старик кружон щасливий і внуковий. Да, Абсолютно это. антитеза, что Зеленский не должен быть президентом, нарративы. А все, знаете, произошло после чего? После как умер Папа Римский. Я всегда говорю, как только умер Папа Римский, это начало конца войны, это период. И там они по душам поговорили с Зеленским, я знаю это точно, у меня инсайт есть, информация. 15 хвилин. Да, это было достаточно. 100... А, Дональду Трампу под знаком близнецы долго не надо говорить. Его утомляют все эти горы длинные там и так далее. Вот когда он 10-15 минут с кем-то, или еще лучше 5 минут с кем-то поговорить, тогда эти переговоры намного лучше. И вот это снятие, значит, с Зеленским должен идти на выборы, вот произошло именно в этот момент. Да, однозначно, Зеленский может теперь править только сколько будет продолжаться война и военное положение. Подивимося, подивимося. А это, Влада, вот как ты бачишь, это самое доброе, это будет для Украины, что що... Так дольше будет Зеленский, чем нет. Вот как тебе выдаётся зараз? Я считаю, что Дональд Трамп определил судьбу Зеленского. Когда он сказал, что 4%, в общем, уже теперь, кормить поменяешь эту ситуацию. Потому что то же самое произошло в Канаде. Когда он сказал, что Канада 51-й штат, вдруг или на выборах либералы вот сейчас у которых не было ни единого шанса. И премьер-министром э, этой страны стал человек, который является кумом Христи Фриланд и, а, значит, э, в украинской греко-католической церкви и ее детей. До речи, Влада, вот сейчас появилась информация, схожа на то, что ты был правый, бо в Испании суд засекретил расследование блекауту 28 квітня. Поведомляют испанские ЗМИ. Вот прямо сейчас появилась эта новина. 17.28 за Киевом. Они хотят портить отношения с Московией. Просто очень много влияния россиян живут в Испании. Очень многие там квартиры, недвижимость покупают. Полно и поляков, кстати, которые бегут уже. Многие поляки уже что на них нападет Раша. И многие искупились просто квартиры в Испании. Понимаете? Mm -hmm. Цены на Испанию просто так поднялись, что аж охренеть можно. Никогда так не стоило. И вдруг опять yeah, люди, да. Могу вам сказать больше, вблизи есть, есть такой город, который это, это Монако во Франции, вот так Марбелья в Испании, там все прави, правительственные бонзы, вот, все политики покупают себе отдачи. Там сейчас квартиры стоят 400 тысяч долларов, обычные квартиры. Сколько, 300, 400? 300-400 тысяч евро обычная квартира. Более-менее... При... Личная вилла, ну, дом такой, знаете, с, травкой там, вокруг там, mm. 500 квадратных метров, ну, 2-3 миллиона евро, понимаете, вообще. Ну, более, ну, и там, где живут и голливудские звезды, это на высоте, да, значит, они там вообще 10-15 миллионов, да. Вилла Петра Порошенко, он, как всегда, сэкономил, в Марвелле стоит всего лишь на всего 2 миллиона долларов. Ну, канонный человек. Ну. Ой, нету садовников в его этом самом доме, и поэтому у всех рядом в домах прекрасно растет зелень, пальма, там все высохло. Экономит на садовниках. А, до речи, была информация, что там вчера, там позавчера у Валенсии проводился форум, где был присутний Кличко, Тимошенко и Порошенко. Что мы там делали? Давай мы посмотрим с тобой, что это был за форум Зараз я скажу. Майдан 2013 годов. Конгресс Европейской Народной Партии там был, короче. Вот так Да. На самом деле здесь такой символ интересный. Трое мужчин и женщина на дуэли. Четвертый в черном за ними наблюдает. Интересная ситуация. Вы знаете, что сейчас... Тимошенко, у него такой звездный час, что она неожиданно может вернуться в большую политику и стать большой значимой звездой, потому что через может очень много решаться через ее связи, контакты. И вот она там главная звезда. Вот я сейчас в парадном вопросе вижу Луна, это женщина, да, которая реально может решать судьбу того же Порошенко и Кличко, и иметь взаимодействие с другими людьми, в том числе и с командой Дональда Трампа. а uh пока -huh. Мірі очень много команда Дональда Трампа і європейців да, можуть рішати іменно через Юлію Тимошенко. і зараз її звізда взяш. Інчесно. До речі, з цікавого, uh, є заява голови Росатому, який сказав, що Росія нібито готова обговорити з американцями присутність США на Запорізькій атомній станції. Походу, ми так розуміємо, що це перша е, заява, коли представники РФ якби публічно заявили, що от вони типу розглядають можливість, щоб там то та, також були американці. все йде до того, що вона буде під контролем США зараз. І пам'ятаю, ти говорив про те, що вона буде під контролем України українські спеціалісти, а гараша може вона бути між усіма розділена? От якось таке. От може бути на все-таки должен перейти в в Україну Но когда будет новый президент в Российской Федерации, проект «Табакерка» состоится, mm. вот, и скинут эту, эту тварь, каждый раз у него то щеки большие, то впалые, не знаю, там, каждые два-три дня как-то меняется он. ...этот пол, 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 полутора метровый экспедиционист вообще, который в последнее время очень матерится. Вы помните, что настоящий Путин слово «мля»? Я вот не помню. Вообще. А этот что-то мля начал говорить как-то. Слушайте, ну, я помню настоящего Путин никогда не матерился. Что-то то ли маразм старчит. То ли вообще он без этого этот новый не может там какой-то. Поэтому я как-то сбился с вопроса, что же. А ты, чекай, ты про Путина говорил, вот, а мы пытали про ЗС. Да, в составе Украины и Конечно, будет распределяться электричество и подконтрольные России территории, это может уходить электричество в Крым и на Донбасс, очень нуждаются донецкие люди в этом. Ну, а, конечно, очень много электричества бум-бум добывать для себя, отправлять, потом продавать это все в Европу в том числе. А, поэтому ключ к этим атомной станции имеют только наши сотрудники, наши украинские специалисты. Раша не сможет ее запустить слова совсем. Ну сейчас решается вопрос другой. Они хотят, хотят подгадить, они хотят сделать так, чтобы э, она вообще не была запущена, И сейчас они хотят уничтожить фактически, ее. Вот это вопрос в ближайший месяц два Так не доставать же ты никому. Вот так они хотят. Угу. О, До речи, если ты можешь помнишь, перед тем, когда Трамп выиграл выборы, он заявил, что за моей каденції больше не будет жадных войн в мире. І так він це сказав, що і тут Індія з Пакистан якраз молодець. Я це хотів сказати, і от минулої ночі сталася велика перестрілка вже на міжнародно визнаному кордоні між Індією та Пакистаном. Зараз пакистанські ЗМІ всіма силами розганяють про те, що нібито на Моді дав наказ лупити по Пакистану. Це дві ядерні країни. Давай ми подивимося. Починається не вже це ну, капець. ядерной войны не будет. В ближайший месяц-два я это не вижу. Если все угомнится ситуация и разрядится в месяц, слава тебе, Господи. Но сентябрь, октябрь может быть ядерный. Вот они могут там не успокоиться. Ну и мой старый прогноз. Есть две страны, которые действительно по идеологическим вопросам могут уничтожить друга. Это прежде всего Иран, как всегда будет ядерное оружие в полном масштабе. Да, у него там всего лишь несколько боеголовок ядерных, он уже сделал ядерное оружие, оно обогащено и реально у него есть. Но это не даст, чтобы уничтожить Израиль. Но а, ядерная война может состояться между Израилем и Ираном, и особенно между Индией и Пакистаном. Я об этом всегда говорю. Я не верю в ядерную войну между Российской Федерацией и США. Я не верю в ядерную войну между Китаем и США. А вот в Индии и Пакистане могут реально разночатериться между собой. Ядерними боеголовками. Кстати, якщо вони це почнуть делать, то потім оружие буде заключено от слова совсем. Ну, слава себе Господи. на все уже. І всего надо Грашу взагалі а то все. Ну і ми не забуваємо, що це ж можуть бути наслідки і для е, нашої війни. Тобто, якось там же ж кажуть, що це навпаки може нашу війну закінчити, бо типу, мовляв, буде не до неї. В тому числі, в ну, а з другої сторони, Мы можем оказаться за бортом внимания, и Раша будет делать, что она хочет. Но я еще раз говорю, дорогие друзья, готовится переворот в Москве. Проект Табакерка. Ну, это, ну не может такого быть, что хоть один, один лидер пережил год змеи и соединение у нас с Нептуном. Даже Берлинская стена и то упала в год змеи, дорогие друзья. И да, тоже с Нептуном. Ну, надеемся, будем смотреть за там пудия. Афганистане тоже закончилось год змеи в 1989 году. Да, и выбили войска из Афганистана. Поэтому война должна закончиться в этом году. Я абсолютно уверен, я, думаю, что май это поворотная точка. Мы не пойдем в переговоры, чтобы затягивать эту войну. Дональд Трамп наконец-таки понял, что Раша затягивает эти все переговоры, войну с ним. да, поэтому с русскими уже больше не будет. Никто с ними переговариваться не будет. Либо все, дедлайн, конец, заканчиваем, либо все. Значит, никогда не санкции еще будут больше добавлено. А главное, ждем от Дональда Трампа решения нефтяной энбарговской федерации. Ждем это. Чекаємо, дякуємо Владу Сьогодні за ефір, дорогі друзі. Ви були на каналі Морослав Солонар. З нами сьогодні був міжнародний астролог Влад Рос. Будь ласка, ставимо подобайки під саментаром. Також долучаємося до та ютуб каналу Влада Роса там посилання і на телеграм-канал. Тому, будь ласка, друзі, а, будьте з нами, будьте з Владом в тому числі. Все, всім всього хорошого, тримаємося. Пока.